О войне писали много, как летит на землю пламени за миг, под стон Господень превращает землю в камень. Прах от тел, скелеты зданий, лес, сгоревший за пригорком. И никто в войне не крайний, только страшно всем и горько. Здесь не ищут виноватых, все срослось тяжелой ношей. Кто погибнет, не забудут, только назовут Алеша. Измеряют войны в числах, измеряют войны в датах, и среди мин в полях зарытых спят безвестные солдаты. Спят и видят сквозь могилы, как, собрав в ладони слезы, мать-старушка, что есть силы, молит Бога под березой. Тихо просит, чтоб вернулся, не на смерть ведь посылала, только сын лежит меж сосен под небесным покрывалом. С каждым годом все дальше от нас героические страницы той страшной и великой войны. Та война была одним из самых тягчайших испытаний, которые с честью выдержала наша страна. Никогда не забудется подвиг солдат, стоявших насмерть, и подвиг тружников тыла, ковавших эту победу. Помните, через века, через года, помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните, покуда сердца стучатся. Помните, какой ценой завоевано счастье. Пожалуйста, помните. Почтим память погибших минутой молчания. Светом благодарной памяти, светом любви нашей, светом скорби нашей, пусть озарятся имена павших. Вспомним 3 года, 10 месяцев и еще 18 дней. 26 миллионов 452 тысячи жизней унесла Великая Отечественная война. Вспомним. Вспомним тех, кто бился с врагом на фронте, кто воевал в партизанских отрядах, кто страдал в фашистских концлагерях. Вспомним тех, кто без сна и отдыха трудился в тылу. Вспомним тех, кто дошел до Берлина и Праги, и кого сегодня нет с нами. Вспомним о деревнях, сожженных дотла, о поселках, стертых с лица земли. Вспомним о сотнях городов, разрушенных, но не покоренных. Каждую улицу вспомним, каждый дом. Солдат Великой Отечественной, ты насмерть стоял под Москвой и Сталинградом, вез хлеб в блокадный Ленинград, горел в танке под Прохоровкой. Погибая, ты спасал миллионы жизней. Ты, потерявший родных и близких в сталинских лагерях, принес свободу узникам Освенцима, Бухенвальда, Дахау. Ты не вторгался в чужие пределы, не искал славы, ты защищал отчизну, защищал свою семью. Вспомним всех, кто положил свою жизнь на алтарь победы. Поклонимся им низко. Проходят годы, десятилетия, сменяются поколения. Но разве можно предать забвению подвиг воинов, защитивших не только нашу жизнь, но и само звание человека, который хотел растоптать фашизм?
день Великой Победы мы склоняем головы перед светлой памятью не вернувшихся с войны сыновей, дочерей, отцов, матерей, дедов, мужей, жен, братьев, сестер, однополчан, родных, друзей. Наступает минута молчания. На протяжении десятилетий День Победы 9 мая остается самым трогательным и самым душевным праздником страны. Ветеран в орденах, ведущий за руку внука, символ силы Отечества и прочной связи поколений. Именно 9 мая особенно сильно чувствуется гордость за свою историю, и мы верим, что преодолеем все беды. Ведь у нашей страны великая история и великие победы. Наш долг — хранить память о тех великих годах. Священный подвиг, совершенный старшим поколением, есть и будет ярким символом несгибаемой воли и настоящего патриотизма нашего народа. Он и сегодня вселяет в нас уверенность в завтрашнем дне. Искренне желаем вам доброго здоровья, оптимизма, счастья вам и вашим семьям.